представлюсь директором Сахалахана, Лапшина Борисовна. Я просто по своему образованию закончила Новосибирскую консерваторию, композиторский факультет. Поэтому, когда мы сегодня с Ярославом встретились, мне было очень интересно посмотреть вообще, что это такое. И я получила большое такое музыкантское, эстетическое удовольствие и педагогическое, наверное, потому что какое-то время я работала в гимназии, и я знаю, что делается в образовании, как это делается, и в музыкальном образовании, и в общем образовании работала, и музыкант. То есть у меня вот такой вот уникальный опыт, поэтому вот для меня такие проекты, они очень ценны, потому что дети здесь, вот от всего этого у меня осталось ощущение индивидуальности каждого из них, то есть они каждый показали себя именно как свое «я», выразили свой внутренний мир через разные, здесь и через поэзию, и даже через движение, через сценографию, то, как каждый выходил, как брал книгу, как читал, как играл, как смотрел, как дышал, то есть все по-разному. И в то же время было ощущение цельности вообще всего происходящего, что это было некое такое единство, не знаю, там, перформанс или какой-то спектакль, который очень дорогого стоит, потому что вы и мы тоже даем, я не знаю, дети участвовали, у нас всегда дети, вот, это школа искусств, да, они у нас всегда тоже в проектах, и мы всегда стараемся дать вот эту свободу и увидеть, услышать каждого, чтобы они выражали себя. И вот когда им взрослые дают эту возможность, когда с ними общаются на этом уровне и дают возможность выразить себя, и дают возможность, вот для меня вот это вообще особо ценно, потому что это вот не телефон, не интернет, а это именно творчество. И вот чем больше детей будет заниматься творчеством, тем меньше у нас будет, как говорит у нас директор департамента культуры, правонарушений, что ни один ребенок, который занимается в школе искусств, не совершил ни одного правонарушения. Вот. Творите дальше. Музыка – это самое прекрасное искусство. При уважении всех искусств хочу сказать, что это самое прекрасное искусство, потому что это наши чувства, это наша душа, это наше сердце, это наш внутренний мир, наше «я». И через музыку очень можно много выразить себя, своего вот этого внутреннего состояния. Поэтому занимайтесь творчеством дальше, пишите музыку, любите музыку, занимайтесь по тем специальностям, которыми вы занимаетесь. Кто знает, куда выведет вас эта дорога, потому что я тоже училась в школе искусств и не думала, что я буду писать музыку, а потом так получилось, что когда педагоги тебе объясняют, и тебя заинтересовывают, и ты начинаешь что-то создавать, и у тебя это получается, это очень здорово. Спасибо вам за вот этот проект, за вашу молодость, вашу неординарность, такой удивительный какой-то подход, взгляд на мир, вашу свободу, вот, и вообще за вашу чистоту и искренность. Я получила огромное удовольствие. Ну, спасибо, конечно, педагогам. Я думаю, что вложено очень много. Педагоги просто респект с большой буквы. Спасибо вам.